Приют для животных никогда не затихает полностью. Даже глухой ночью здесь можно услышать чье-то тихое вздыхание, шуршание подстилки или негромкое поскуливание во сне. Но настоящее движение начинается в 7 утра. Сначала включается свет в длинных коридорах, затем раздается звон металлических мисок, и в ту же секунду здание наполняется единым гулом, нетерпеливый перестук сотен лап по кафельному полу, звонкий радостный лай молодых щенков и басовитые переклички взрослеющих псов. Для случайного посетителя это место может показаться шумящим и хаотичным лабиринтом, но для сотрудников некоммерческой организации спасения животных каждый звук — это отдельный голос с собственной уникальной судьбой. Здесь нет просто собак. У каждой из них есть имя, характер и прошлое, которое чаще всего оставляет глубокие шрамы на душе. Сюда попадают абсолютно разные четвероногие. Некоторые из них пережили ужасы собачьих ферм, где их держали исключительно ради коммерческого разведения в тесных ваер-клетках, без тепла, прогулок и элементарного человеческого внимания. Других отдали сами владельцы, оказавшиеся в сложных жизненных обстоятельствах, будь то переезд, болезнь или потеря работы. Третьих успели забрать из муниципальных приютов с высоким уровнем эвтаназии буквально за несколько часов до того момента, когда их жизнь могла обвязаться черной лентой. Утро каждого сотрудника начинается с обязательного обхода. В руках планшет с записями о рационе и приеме лекарств, а в кармане пачка ярких оранжевых карточек. В мире этого приюта оранжевый цвет обладает особенным, почти магическим значением. Это ярко-оранжевый ярлычок с надписью «Hold» — «Бронь». Он означает, что для конкретного пса нашелся тот самый человек, который прошел все проверки, заполнение анкет и собеседование, и готов подарить ему постоянный дом. Телефонный звонок раздается в офисе довольно резко, прорезая шум закипающего чайника. «Здравствуйте, я по поводу того золотистого метиса из 3-го сектора. Мы получили одобрение нашей заявки и хотели бы забрать его. Можно поставить на него оранжевый билет?» «Здравствуйте. Да, конечно, анкета утверждена. Вы сможете приехать завтра к обеду?» «Обязательно. Мы уже купили мягкую лежанку, миски и кучу игрушек. Не можем дождаться встречи». Сотрудник приюта с улыбкой кладет трубку, берет один из оранжевых билетов, достает из кармана мобильный телефон и включает видеозапись. Это стало не просто внутренним правилом, а настоящей традицией — запечатлеть самый первый момент, когда собака узнает, что ее одиночество окончательно завершилось. Реакция собак на появление оранжевой бумажки на решетке — это всегда настоящий спектр искренних эмоций. Они не умеют притворяться или скрывать чувства. Когда сотрудник подходит к вольеру пса по кличке Вигглс, тот уже стоит у самой решетки. Ему дали эту кличку не просто так. Он виляет хвостом и всем телом так сильно и непрерывно, что, кажется, вот-вот взлетит прямо в воздух. «Что это у нас тут? Что это за красавец? Кто у нас едет домой?» Мягко и певуче произносит сотрудник, закрепляя яркую карточку на сетке вольера. «Посмотри на себя, Вигглс. Ты теперь на брони, слышишь? Завтра за тобой приедут твои постоянные хозяева». Вигглс начинает кружиться на месте, радостно прижимая уши и изо всех сил пытаясь лизнуть пальцы человека через металлическую сетку. Он, конечно же, не умеет читать английские буквы на бумажке, но собаки обладают удивительной эмпатией. Они идеально считывают интонацию голоса, мимику, расширенные от радости глаза и особенное волнение, которое исходит от сотрудника. В соседней клетке все выглядит совершенно иначе. Собака по кличке Бастер свернулась тугим калачиком в самом дальнем и темном углу. У нее за плечами тяжелейшее прошлое, связанное с жестким обращением, и любые резкие движения или громкие звуки до сих пор заставляют ее сжиматься от страха.
Сотрудник приюта подсаживается к вольеру, опускается на корточки, снижает темп движений, подходит медленно и тихим, убаюкивающим шепотом произносит: «Бастер, у меня кое-что есть для тебя. Смотри, ты тоже на брони, малыш. Больше никто тебя не обидит. Завтра у тебя начинается совершенно новая жизнь». Бастер медленно поднимает голову, осторожно делает один шаг навстречу, вытягивает шею, вводит носом и, наконец, издает длинный глубокий вздох облегчения. Видеть, как застарелый страх прямо на глазах уступает место первому лучу доверия, это то, ради чего сотрудники готовы работать без перерывов и выходных. Однако работа в приюте состоит не только из красивых хэппи-эндов и радостных видеороликов. Эмоциональная изнанка службы бывает невероятно суровой. Самая тяжелая и буквально разрывающая сердце часть работы — это моменты, когда хозяева приводят своих питомцев на отказ. Это происходит у тяжелых стеклянных дверей приемного отделения. Люди приходят с разными предлогами. Переезд в другой город или страну, незапланированная аллергия у членов семьи, финансовый крах или банальная неспособность справиться с энергичным поведением подросшей собаки. Но какими бы объективными ни казались причины людям, для самого животного этот момент — полная катастрофа и рушение всего его привычного мира. В приюте существует строгое правило: по возможности никогда не позволяйте собаке смотреть, как ее прошлые хозяева уходят прочь. Если пес видит сквозь стеклянные двери, как близкие ему люди выходят на улицу, садятся в машину и уезжают с парковки, он будет бесконечно метаться по вольеру, скулить сутками напролет, всматриваться в каждый силуэт и ждуще замирать при каждом шуме мотора. Сотруднику приходится брать на себя роль печального щита. Крепко держать поводок у самой входной двери, закрывая собой обзор, пока бывшие владельцы подписывают документы и поспешно покидают здание. Собака тянется вслед, не понимая, почему ее любимый человек уходит один, а поводок сжимает чужая рука в рабочей форме. В этот момент в собачьих глазах застывает глубочайшая растерянность, обида и немой вопрос, на который ни у кого нет ответа. После того, как отказную собаку переводят в ее первую временную клетку, начинается самый критический период. Животное часто забивается в угол, отказывается от еды и вкусняшек, дрожит и настороженно следит за каждым шагом персонала. Многие ученые утверждают, что собаки не понимают человеческой речи в полном смысле этого слова. Возможно, они действительно не разбирают синтаксис или абстрактные понятия. Но они великолепно чувствуют вибрацию человеческого сердца и искренность намерений. В такие моменты сотрудник приюта не пытается навязать ласку форс-методами. Он просто заходит внутрь клетки, осторожно садится прямо на холодный бетонный флор рядом с испуганным животным и начинает тихо разговаривать ни о чем и обо всем сразу. «Все будет хорошо, малыш, слышишь? Ты в безопасности. Твоя старая жизнь закончилась, но дальше будет только лучше. Тебя никто здесь больше не предаст. Это не конец, это просто временная остановка». Проходит 10 минут, 20, полчаса. Человек просто сидит рядом, тихо напевает или говорит спокойным тоном, не пытаясь насильно гладить пса. И постепенно происходит чудо. В глазах собаки появляется первая искра понимания. Напряжение в мышцах спадает, дрожь прекращается. Пес опускает тяжелую голову на лапы и делает первый спокойный вдох. Через несколько дней регулярной работы, прогулок на свежем воздухе и сбалансированного питания период карантина заканчивается. Собака начинает узнавать волонтеров, вилять хвостом при виде поводка и раскрывать свой настоящий, уникальный характер. И тогда наступает время вешать ее фотографию на сайт и искать для нее настоящую, верную семью. Наступает следующий день. День долгожданных встреч. В светлом холле приюта с самого утра собираются будущие усыновители.
Они заметно волнуются, нервно перебирают в руках новенькие поводки, проверяют, хорошо ли подгнан ошейник, и постоянно оглядываются на дверь жилого блока. Когда сотрудник выводит собаку в специальную комнату для знакомств, воздух словно наполняется электричеством. Это момент истинной магии. Когда люди и животные впервые встречаются глаза в глаза, все сомнения мгновенно испаряются. Это не просто передача животного, это настоящая любовь с первого взгляда. Слезы радости на глазах новых хозяев, неловкие и счастливые попытки пса облизать незнакомые, но уже такие родные лица, самые первые теплые объятия прямо на ковре. В эту секунду становится абсолютно ясно, что эта собака больше никогда не будет одинокой. Она станет полноправным, избалованным и любимым членом семьи. Сотрудники приюта провожают их до автомобиля, помогают усадить пса на заднее сиденье, машут вслед уезжающей машине и с легким чувством грусти и огромной гордостью возвращаются назад в гулкие коридоры. Впереди их ждет еще огромный объем работы, много сложных судеб и раненых душ, которые нужно исцелить. Но каждый новый оранжевый билет, закрепленный на металлической клетке, служит несомненным доказательством того, что милосердие, терпение и человеческая любовь всегда оказываются сильнее предательства и одиночества.